Добрый день, дорогие мои. Мы продолжаем тему Чихачева. И сегодня я отвечаю на один из ваших вопросов, где вы спрашиваете, неужели из-за каких-то икон могли начать всю эту же процедуру, вот эту операцию, можно так сказать. И отвечаю сразу, запросто. Потому что иконы на рынке очень дорого стоят. Рынок антиквариата, как и всего искусства, который имеется в мире, это такая форма хранения своих доходов, причем форма хранения этих доходов без всяких налогов. И опасно хранить дома золотые слитки, например, а икону или картину хранить не опасно. Она висит и висит. Икона внутри страны стоит до 10 и больше миллионов. Но если икона пересекает границу и там поучаствовал в каком-нибудь аукционе, где получила справку, что была, и цена ее фиксируется, и все, она становится уже вот этим слитком золота. Рынок достаточно сложный, не буду называть как, и русская икона на этом рынке особо интересна, потому что фиксации ее качества и фиксации ее авторства практически не существует. Мы знаем всего пару художников, которые известны, и их иконы хранятся и оберегаются, и стоят вообще бесценные деньги. Но есть определенные формы направлений этих икон, которые с особыми, значит, писали с признаками, особым стилем, особые кисточки там. Ну, Палех, например, как пример. Старинную палехскую икону это сейчас и купить невероятно, но украсть, наверное, могут. Поэтому то, что я получил вот эти съемки от этих казаков, меня очень заинтересовали с этой точки зрения. А как это может участвовать в том, что действительно иконы каким-то образом могут пропасть, если они до сих пор еще не пропали? И я вам скажу так, Чихачевский храм, он интересен для тех, кто хотел бы эти иконы из него поиметь, поскольку он не закрывался очень давно, и туда стекались иконы, в том числе с окрестностей, и, значит, там и имеющиеся. Плюс гости привозили, или реабилитирующиеся, те, кто там были, привозили. Поэтому иконы там собрались. И он не грабился практически ни разу. Нет, грабился, по-моему, лет 10 назад. Но, как мне рассказывали, там прямо конкретно взяли чего-то несколько. И как-то даже радовались, что не очень много взяли. Как я понимаю, сам батюшка никогда не задумывался, какого тут века, какого тут стиля, какого тут, значит, художника эти иконы, и поэтому имел их только как духовную ценность, Но, тем не менее, его бы, может быть, еще не раз там ограбили, если бы в храме не спали люди. Там несколько десятилетий все время на полу спят люди, все время, значит, некая такая охрана происходила и так далее. И я так понимаю, что это затрудняло вопрос изъятия икон из этого храма. Поэтому один из способов изъятия икон из храма – это как раз вывести куда-то, под видом вывести в епархию там, или еще что-то. Но сам процесс всего грабежа икон, он достаточно закономерный и уже отработанный. И в нем есть этапы, которые, в общем-то, обычно, если понимаешь, что фиксируется. Я немножечко понимал, потому что у меня были знакомые,
которые, я полагаю, были связаны вот с этим рынком, и больше того, просто рассказывали, что они связаны с этим рынком. Меня это интересовало, потому что я всегда берегся вот этой опасности, что налетят и ограбят, и сколько священников у нас в епархии покалечили. Тот же отец Вячеслав, которому вы помогали, он покалечен был во время грабежа икон. Вот. Другие священники им там и по голове били, и жен их связывали, и все остальное. То есть он абсолютно жестокий. Мы с вами не слышим, как убивают тех, кто охраняет музеи, а вот как грабят и делают инвалидами священников, мы с вами слышим. Поэтому весь этот процесс делится на несколько этапов грабежа. И он заключается в том, что сначала кто-то смотрит. Я вот 3 раза точно, когда я служил, таких осматривающих встречал. Даже лица их до сих пор помню. Потому что если приезжает сначала какой-то не очень опытный, молодой там или еще что-то, он ведешь службу, выходишь на амвон и видишь, как он в разных местах храма стоит. Иногда как будто свечки разносит. На самом деле, когда молодой, знаешь, что он быстренько все разнесет, поставит и убежит. А это встанет, долго рассматривает и так далее. Вот. За ним приедет кто-то поважнее. Вот, причем может приехать с предложением: давайте мы у вас купим старые доски, мы у вас купим грязные иконы, мы их почистим, мы их, значит, куда-то туда, сюда. В общем, вот такие могут быть предложения. И те, кто занимается в правоохранительных органах грабежами вот этими, поиском этих икон, знают, что в этом иногда участвуют, вот, к сожалению, и служители церкви. Такое бывает. То есть от них требуется не всегда лично участвовать в передаче икон там или еще что-то, или в продаже икон, ну, всякое. Но в некоторых этапах они могут участвовать. Давайте я вам расскажу об этих этапах дальше. После всех этих смотрящих в какое-то время появились те, кто фиксирует те иконы. Уже не надо кого-то привозить, специалиста, смотреть и так далее, потому что появились цифровые камеры. Вот, цифровая камера может быть хорошего разрешения, поэтому ее, используя тайно, можно пройти все отснять, или официально как бы отснять то, что там есть. И потом сами кадры, отснятые на рынке, стоят дорого. Есть такой черный интернет, мы с вами в белом живем, в котором рынок всего есть. В том числе и иконы, которые украдены или предполагается, что их можно получить. Вот эти снимки там стоят, и заказчики находят эту икону и заказывают эту икону и получают в конечном итоге эту икону. Так вот, здесь как происходит фотофиксация? Очень интересно. Могут, например, вам привести, надо срочно покрестить человека. Вот он то-то, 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 вот давай, батюшка, покрести срочно человека, мы проезжаем прилично одетые, могут, все такое. Ну и батюшка соглашается, денег дадут хорошенечко. А во время крещения скажут: нам нужно сфотографировать, вот давай, и все отснимут. Например, так. Очень ценятся кадры венчаний. Вот, венчание, тут и ходят по кругу, и можно это, и священник иногда не понимают, что это они тут вот со всех сторон, да еще с определенными объективами съемки делают, и как это делается. Ну, либо можно сделать, и на рынке якобы появились уже официальную некую как бы фотофиксацию, а после этого для епархии, например, а после этого фотофиксации вдруг появляется, и все разводят руками. Мы не знаем, как она там появилась и какими это. Патриархия строго запрещает
сейчас бесконтрольные делать такие фотофиксации, и порядок ее достаточно интересный, поскольку нужно пригласить правоохранительные органы. Но мы в храме просто сами правоохранительные органы пришли и сказали, давайте сделаем фотофиксацию. И вот она заключалась в том, что нужно пройти подряд, чтобы кадр на кадре все время видно было, что не уходит из кадра, значит, одна икона, появляется другая. И со списком, и с называнием иконы, которая в кадре, происходит эта фотофиксация. Мы сделали тогда, и кадры сразу забрали полицейские. Вот. Они сами, кстати, фиксировали и сказали, мы в епархию сдадим. Я уж не знаю как. Есть примеры, что и полицейские участвуют в этих операциях по изъятию икон. Но мы сейчас не о полицейских, мы сейчас о том, что у нас за кадры с вами оказались в руках, снятые вот этими казаками. И я вот здесь уже у меня конкретный вопрос к Следственному комитету. Вот присмотритесь внимательно к тому, что я объясняю, и после дайте вопрос, то есть ответьте на те вопросы, которые я в конце задам. И начать я это обсуждение хочу с того, что, во-первых, мы видим группу: женщина, оператор, новый настоятель и Андрей Ефанов, который приезжает в храм, и которые казаки пытаются проверить, что это за съемочная группа. Ни женщина, ни оператор никаких документов не предъявили. Оба объясняли, что они якобы журналисты, но женщина в основном объясняла. Вы увидите, какая она настойчивая. И меня, как журналиста, это очень смутило, почему они не показали документы. Потому что журналисту их несложно показать, и ему может сказать все в рамках закона разрешено, и остановить его никто не мог из этих. Женщина никаких документов не показала, что, в общем-то, у меня вызвало вопрос: либо она все-таки сама из Следственного комитета, поэтому так себя ведет, либо она с какого-то другого ресурса, которому нужна вот эта фотофиксация. Давайте перейдем к этой фотофиксации. Пообсуждаем, как она происходит. Так, сейчас я включу микрофон у этой фиксации, чтобы мне ее после правильно синхронизировать. Так. Так, микрофон включен. И мы первый смотрим сюжет, где эта женщина, не знаю кто, конкретно объясняет Ефанову, что же ей нужно. То есть она хочет конкретно какие-то иконы зафиксировать обязательно. Вот. Ей почему-то это нужно. Хотя повод, о котором они говорят, ссылаются на который их посещение, это посмотреть состояние храма. Тем не менее, она просит зафиксировать специально какие-то иконы. Смотрите, как ведет себя Ефанов. И Ефанов, прежде всего речь идет, говорит, о ценных их иконах, и сразу подводит к какой-то иконе. Это вот, можно так сказать, вход только в храм, это зимняя часть храма. Она большая, здесь
сотни икон и иконочек стоят, но Ефанов уже знает, к какой иконе ведет. Но вы обратите внимание на оператора, на его тень. Оператор не снимает этой иконы, он снимает что-то другое в это время. И даже не самого Ефанова. Это снимает казак, вот оператор. И обратите на объектив оператора. Он сейчас снимает коротким широкофокусным объективом. Это дает очень хорошее качество. Вот видите, Ефанов начинает показывать, вы видите икону, но мы видим тень оператора, и оператор снимает не эту икону. Он снимает другую, которая висит. Ему не интересно. Следующий эпизод, который мы с вами переходим, это заводит Ефанов их уже в летний храм, где еще большое количество икон. И здесь он утверждает, что, насколько он понимает, здесь все на месте. То есть, побывав один раз здесь во время некой приемки в алтаре, он знает, что уже здесь все на месте. Вот. Но мне интересно вам показать У меня вот этот. есть фотофиксация, которая была сделана в момент приема передачи. У него, оказывается, Я есть уже фиксировал фотофиксация. в алтаре на тот момент, когда я туда вошел. У него есть уже все. Вот. меня Но есть- только в алтаре. Храм он не смог отснять. Ну, я отвечаю. Смотрите, скажите, пожалуйста, было очень важно нам зафиксировать состояние храма. Вот. И опять женщина говорит о состоянии храма. Оператор снимает иконы. Все зависит. Вот это мне очень заинтересовал эпизод. Потому что Ефанов вдруг делает движение профессионального оценщика икон. Он тыльной стороной ладони трогает крест. Кресты тоже продаются, они тоже как икона идет и все остальное. И это дает то, что если это новопись, она гладкая. А если это старая, то там, во-первых, при записях получается шероховатость, там какие-то вздутия могут получаться. И смотрите, что он делает. Если б епархия Он пробует. выделяла какие-то деньги, конечно, здесь был бы колоссальный ремонт. Видите, как ему важно дотронуться, не приложиться, не поцеловать. Не выделяются деньги не на один храм, потому что храм Дальше они обсуждают, почему в этом храме не делалось. потому что епархия не имеет своего бюджета. Но в это время якобы идет его запись, якобы его снимают. На самом деле оператор смотрит в другую сторону. Что-то случилось. Вот интересный момент. Пока Ефанов там разговаривал и рассказывал, что что-то там происходит, что-то случилось. Упало. Давайте я вам еще раз. Ой, что-то случилось, он говорит. Что мы уже не снимаем, а корреспондент говорит, нет, пишем. На самом деле это отвлечение. А что случилось? А вот что случилось. Пока он там говорил, якобы давал интервью, оператор сменил объектив. Поскольку они подошли в помещение, где нужно снять верхние иконы, то он поставил телеобъектив, чтобы снять их качественно. Вот. Делается вид, что идет интервью, а в это время оператор не снимает, меняет объективы. Вы бы лучше подвиги исцелившихся от онкологических заболеваний, от СПИДа, наркоманы, пьяницы. Вот все еще интервью продолжается. Но женщина сама обсматривает иконы Будет очень хорошо. Духовно. и показывает оператору, какие Больные из них люди. нужно А вот снять. А вот это вот ходить снимать здесь паутину, Понимаете? а потом всякую... И, хорошего. Да, а мне есть чего Ну вот, хорошего видите, сказать. вот вы должны рассказать. Значит, вы не знаете. Все вы Почему их интересуют съемки по верхам? Потому что там, где грабится, все время грабится снизу. А самое ценное сейчас, в общем-то,
остается, как правило, наверху, если храм старый, и делают все, чтобы те иконы, которые наверху, тоже проверить, посмотреть и Хорошо. Нет, отснять. понимаете, я не знаю. Я не знаю Ну, ничего такого, придет что- время, узнаете. Ну вот чего хорошего. Я не сказал, что я могу... Женщина все время прячет лицо вот казаков. Дело не плохого. Их Плохого на это себя только- Ко отвлекает всем относится с любовью, даже и к вам. Ефанов. Замечательно. Ко всем Продолжает Его за это Всем можно- помогает. телеобъективом Вот это вот. снимать. Теперь зашли в алтарь сразу же после. И что мы видим? Опять объектив сменен на широкоугольный, чтобы опять качественно вести съемку. И если мы посмотрим, казалось бы, идет фиксация разговора с алтарником. На самом деле это самый удобный способ, потому что алтарник посмотрит на те иконы, которые именно ценные. То есть на что он смотрит, потом и нужно будет обратить особое внимание. Интересный такой способ. И давайте вот здесь ничего нет. Проведите камеры. Ничего нет, но проведите камеры. Фиксировать было ничего. Главный оператор мог вообще не знать, что происходит. Видеофиксация. Его просто... Вот вы, оператор, вы туда вот пройдите, вот братьям надо зайти. Они тоже делают видеофиксацию. Вот. Ой-ой-ой, так, пожалуйста, больше так не Весь говорите. разговор, что обязательно видеофиксацию нужно провести. Обязательно сними здесь иконы, здесь Вы скажете, куда иконы можно идти, куда нельзя. и все Так, остальное. значит, можно вот заходить. Но это частная видеофиксация. Никакой официальной видеофиксации не происходит. Можно проходить вот здесь. Нельзя больше проходить вот так. И просит вот снять все эти. И кто только во время службы. Ну вот, фиксирует. Вот, фиксируй. На откуп оператору все дано. Слово людей. Здесь интересный момент, который я хочу вам показать, потому что они находятся в алтаре, оператор вроде в алтаре, но вы посмотрите за спину Отдел. Ефанова, там эта женщина сама снимает. У нее в руках какой-то фотоаппарат, наверное, а может и камера, не знаю. И видите, она снимает сама, что ей нужно. Это вот не то, что маловероятно, это практически невозможно. Увидели? Но, конечно, очень было бы интересно, Она это делает тайно. чтобы эти люди, которые... Потом еще будет. Вот она, вот видите, держит Потому что правда, очень аппарат. интересно выяснить, откуда эта информация. Ну, у нас немножечко осталось сюжетов, я еще их докажу вам и дообсуждаем. Вот еще вам пример, что пока тут разговаривает Ефанов, этот оператор продолжает длинно фиксировать иконы. Длинно фиксировать иконы. Но у них остался большой зал, он еще не весь. С левой стороны, где стоял крест, Ефанов сказал, тут, в общем-то, ничего нет, но интересует правая сторона, где обычно монахи стоят и все остальное. Поэтому идут фиксировать. Вот пойти сразу, давайте, как видите, заходим, снимаем вот эти сливки. Вот. Потом, чтобы потом было все понятно, какие иконы. Что вот он. Какие пропали, потому что есть фотофиксация. Можно все сравнить. Все это все сравнивать. Смотри, сейчас снимаем обязательно икону. Вот с этой стороны, сейчас мы видим обязательно состояние стен. Состояние Да стен, понятно, это все понятно. состояние иконы. Зачем корреспонденту обязательно снимать все иконы и состояние этих икон, если это корреспондент?
женщина не вступает ни в разговоры, ни во что. Но вот здесь еще один, видите, интересный момент. Она опять, отвернувшись, снимает, спрятавшись. Ей что-то надо доснимать. Раз, прячет. И даже Ефанова не показывает, что она это делает. Вот так, дорогие друзья, происходила так называемая фотофиксация. И теперь у меня вопросы к Следственному комитету. Что это были за люди? Это раз. На каком основании они делали эту съемку? Это два. Куда ушли кадры этой съемки? То есть они не должны были, кроме епархии и кроме правоохранительных органов, никуда попасть. Просто запрещено это патриархии. Куда? Попали ли они в какое-то другое место? Ну и третий вопрос. Женщина сама снимала. Куда ее кадры использованы и на каком основании она делала свою фотофиксацию? Вот столько у меня вопросов. И вопросы не безосновательные, потому что вот во всем том, что на рынке икон творится, вот это имеет очень большое значение. Даже если просто они глупые, все это наснимали и куда-то выскочит, из этого можно сделать все. Можно написать подделки. Потом мы сами с вами видим, какая там неразбериха, кто приходит, кто не приходит. А чаще всего, сейчас я как понимаю, вот это изъятие ценностей и так далее приходит во время смены священников. Вот. А можно изъять так, что после ничего не узнаешь, поставить какие-то, которые похожи или не похожи. Фотофиксация, как мы услышали, была у самого Ефанова раньше только в алтаре. Это не фотофиксация, которая проходит. Поэтому у меня вот очень подозрительно все эти действия этих лиц. И я прошу Следственный комитет с этим разобраться. Ну, а всех вас прошу, молитесь об отце Ионаникии. Конечно, ситуации трудные. Ему это вообще непонятно, как вот это все может происходить, когда он на иконы, можно так сказать, молился, зная, что это духовная ценность, а не денежная ценность. А здесь вот таким образом со всем этим поступает. У нас еще подозрительно, что Родниковское это благочиние, оно самое ограбленное в Ивановской области. Там по несколько раз грабили все храмы Парского, Острецова. Вот просто вывезли недавно, Филисова. Ну, в общем, Ивановская область была сильно ограблена. Чихачева и был, наверное, последний такой оплот, где не очень сильно пограбили, вот, и не очень сильно вывезли, и не знаю, чем это дальше закончится. Я очень опасаюсь, что я уже вижу, что там все идет не так, как было бы нужно по церковному, по духовному, по законному, потому что это ценности государственные иконы, это художественные ценности государства. Вот, и что с ними происходит, должно знать государство досконально. А я полагаю, что происходит не то, что нужно. Всего вам доброго, здоровья. Буду дальше вам отвечать на эти вопросы. И будем дальше следить за ситуацией. Еще много интересного есть и много интересных людей нам кое-что может рассказать. Аминь.